лауреат державної премії, заслужений машинобудівник України, вчений в ракетно-космічній галузі. Меморіальну табличку конструктору морського старту Віктору Тихому встановили на будинку на вулиці Шухевича. Дослідник пішов з життя 3 роки тому, йому було 77. Інтелігентний, відкритий та чуйний. Таким його запам'ятали близькі та друзі. На початку своєї трудової діяльності Віктор Тихий працював над створенням бойових ракетних комплексів, а вже потім зосередився на космічному напрямку. Як розробник зробив великий внесок у проєкти «Наземні та морські старти», «Зеніт» і «Циклон». Багато з його проєктів залишаються засекреченими й досі. У будинку на вулиці Шухевича дослідник прожив 46 років. Встановити пам'ятну дошку вирішили жителі. Про досягнення та заслуги свого сусіда вони дізналися лише після смерті Віктора Тихого. Он представлял Украину в ООН, именно украинский космос. О том, о его заслугах я узнала, к сожалению, только вот на его похоронах. Потому что сколько мы о нем спрашивали, вот всегда: папа, как на работе, да, чем ты занимаешься? Все хорошо, все замечательно. Он был лауреат государственной премии, кандидат технических наук. Много великие разработки делал в области космонавтики. И это мы узнали лишь только после его кончины. Так до этого, с как высоко мы не общались, он никогда, и мы никогда не спрашивали, где он работал. Мы ковали, в общем-то, щит страны, и это не пустые слова, не какой-то лозунг, а действительно очень много усилий. Вот он вкладывал и как разработчик многих новых идей по герметичности изделий. Там было, в общем-то, и свою диссертацию он защитил по обеспечению герметичности изделий, что обеспечило успешное хранение наших ракет. Мне его до сих пор очень не хватает. Вот сколько лет уже, 3 года прошло, но я до сих пор, как будто бы вчера вот мы с ним говорили, и я часто спрашиваю мысленно его советов. То есть мне действительно его очень недостает.